Добрый день! Студия студии Ликбес продолжаем вещать и просвещать. Тема такая мова мое значение. Расскажите мне, какие значения моему для розвитку суспільства. Просто расскажи. Украинская мова, английская, русский язык, итальянская, итальянская, там, французская, да будь яка, португальская, чешская, блядь. Это просто мова. Что дает розвиток? кстати, это самое, не, не, скаж, говорите мне про эту чушь, блядь, не несите. Мова моя знаю. У меня половина книг украиномовных, половина книг русскомовных. Это вообще не мешает. Я в жизни ищу смысл. А дебил ищет что-то только видокремленное. Вот всегда дегенерат, который дегенерат действительно умственный. Они ищут туда мову, виру, есть. Разумеете, что кажу? Просто шукают ты, ты. На что они могут просто облокотиться, грубо выражаясь. То да есть все такое в выслив в мова мое значение. Какие значения? Вы просто мне раскрыть это только факты. Не надо вот эту чушь, блять лозунги мне рассказывать. Просто мне факты. Мова, мое значение. В чем Конкретно. В экономике мое значение. Вот добро, да дает экономичные, грубо выражаясь, рабочие места, там, где вы работаете. Там мова имеет значение. Вот важливо, я буду разговаривать на работе, на работе украинскую мову или на русском языке. Вот в чем разница, просто мне скажите. Вот мой добро вот, говорит о том, что я должен работать и отримать за все заработную плату. Вот и какой мова мне, грубо выражаясь, будет руководитель руководить на моей работе и на какой мову я буду работать, ну, грубо говоря, используя какую мову, и получать заработную плату. Вот это зависит действительно от мое благосостояние. не от мовы зависит, а вот этих рук, вот этой голове, которая я думаю, когда работаю. И какую мову я А Если я буду на английском разговаривать, что поменяется? Розу, культуру свою, публикаты треба, тут базара нет то, что, допустим, там какие-то наши традиции, праздники. Так, це Но без экономики это не имеет Без прорывов науки этого не имеет значения. Покажите мне какой фундаментальный труд, сука, украинским языком. Просто мне покажите его. Я слухаю вас дуже уважно украинскую мову. Я слухаю. Вы меня, сука, мудаки уже заебали, блядь. Я редко ругаюсь сюда. Мова мое значение, бля, с молоскитом ходить. Вы, сука, когда экономику будете развивать? Когда вы, сука, науку будете развивать. Вы, сука, убили науку, убили образование, Вы все убили. То что у вас, бля, в голове только одна мова. Я какая, сука, вера, в которую вы, сука, в Бога не верите.